Вечер, 5:30, начало гона. Погода такая не очень, но ветер есть. Целый день шел дождь, влажность большая. Ветер чуть поменялся. Погнали мы, ну, грубо говоря, в 17:30. Ох, как их там он сносит, явно я. Переставьтесь, ребята, кто вас сейчас понесет. Висеть так не надо. Задуло их нахуй. Извините за выражение. Тут надо сразу работать. Это вам не лясен-трясен. Сразу надо сражаться. Висеть нечего. Ветер поменялся. Значит, вчера был северный, а сегодня восточный. Ветер, смотри, как поменялся. Восточный поддул. Кидаем голубей два этих самых. Два ящичка двумя партиями. Видите, какое-то место такое, ну, он знает, куда кидать. Угу. Ветер поменялся. Можно сказать, кидаем со двора. Вчера голуби отлетали часик. Ну, подождю. Сегодня дождя нет, влажность большая, но я думаю, что тоже отметится часик как минимум. А там посмотрим. В 17:30 гон. Посмотрим. Ветер туда на Колю, на Сатушева Николая их сдувает. По всем ветрам мы их погоняем. Сегодня вроде бы 11. Мая, наверное. Угу. Вот первая партия он кинул. Штук, наверное, штук 15. Сейчас еще кинем штук 15. Всех кидаем. И молодых, и старых. Ну, молодых мало, но чуть-чуть есть. Всех подряд. Ну, пока что-то их подсдуло. Да вот чуть-чуть только вот. В основном все там над Колей, там как-то на Коле. Этот такой ветер стягивает. Ну ничего, должны переступить. Должны понять, что от них требуется. Пока мы собирали вторую партию, видите, подсобрались, видите? Сколько там? Ага, сколько посчитаешь? Штук 15 летает? Да нет, это не вторая еще. Это первая, но они просто пониже. Да, это, да, штук 20. Два десятка кинули первую партию. Сейчас вторая пошла еще штук 10. Всех, в общем, вся голубятня кидается. Кроме блатных, там блатных десяток откинут. Хорошо, смотри как, да? Ты видишь как? О, красиво, да? Небо хорошее. Хорошо, над домом практически. Ветер на Колю, восточный ветер. Порывистый, но нормально. Нагля как кучно так хорошо собрались. Видите, кучно. Молодцы. Хорошо. Май дает погонять. Да, там аж дымочка их берет. Высота небольшая, но уже дымка там. Вон, видишь, как задние. Да, тут
На 300 метров идут облака. Там дымка уже, видишь? Прихватывает их чуть-чуть. Еще одна партия, Витя отсюда кинул. Поближе немножко. Вот это еще с десяточек кинул. О, ворона, ворона их. Ну, в общем, 3 десятка накидали. Голубятня пустая. Почти все пошли вверх. Это нижние. И над ними верхние. Вон они. Нижние и верхние где-то здесь. От сука. Верхних не поймаю. Верхних не прикрыла там, не прикрывает тучка, не? Да вон они, их прикрывает он, дымочка. Да. Не, они уже над Петровым. Коля позвонил, сказал, что над Петровым. Их прихватило чуть-чуть. Ага. Да ну сейчас они собьют и подойдут. Маяк есть. Угу. Верхних прикрыло. Это уже нижние. Да, это уже вторая. А он и первая, да? Не. Да как-то мне... Нет, это все. Это все вторая. Да, это все вторая. Первый над Петровым там. Да. Ну они сейчас чуть высоту собьют и не низом будут лезть. Маяк тут хороший есть. И все. Маячок хороший. Первых нет, вторых вижу. Значит, будем. Дождя нет, будем стоять ждать, какие результаты будут. Ну так, часик полетают минимум. Хорошо. Ты видишь, ветер им дает отрываться, Андрюха. Как стихнет он раз, а потом тучки идут. Стихнет они хопа, понял? А потом их прикрывает. Он смотри, как уже эти подобрались. Не, это вторые. Те уже там все. Да. Ну, это Роман Иванович. О, видишь, как хорошо успевают. Старики молодцы. Им не надо и это. Кто понимает, он быстренько сложится. Ладно, пока так. Ну, что снимать особо нечего. Так, борьба с ветром, ну, ничего так. Для зарядки вся голубятня практически. Да, они тут прижмутся, да, то отпустит так. Иногда почти до крыши дает, а потом они опять подрываются. Так что такой порядок. Никакой, я пока зерно таскаю. Зерно купил по 8,50 гривен за килограмм. Уже все зерно. Полчаса, ребята, голуби в полете. Одни чуть ниже, другие выше. Вот эти пониже, а там над ними повыше есть. Попробую сейчас верхних поймать. Так. Сейчас под фонарь. Верхних видишь? Вот они на сухом, смотри, на ветке сухие. Ага. Типа, да, даже может тебе аж между веток они, я посутил ветки. Ага. Типа рогатки. Ага.
не берешь по самым... Да. Прям, ну вот от зеленых чуть не Ага. высоко поднимай, прям в ветки смотри, в сухие. Хорошо. Вот на макушке зеленых смотри, Ага, и в ветки сухие смотришь. понял. Ну типа в рогатку берешь, Да, как да, бы да. и между Да, да, линию да. проводил, он они там. Не видел, ну ладно. Ага, подстянул. Полчаса в полете. Ну тут хороший маяк есть, внизу стоят голуби 4 штуки, и вверху там штук 5 тоже было, да? Вот это нижнее. Ой, кто полетает. Так, ребята, ну пятерочка так, конечно, много нет с первой партии. Я думаю, что это со второй. Ну, в общем, пятерка летает над домом, но много нет. Ну, думаю, что должны приходить. Вот сейчас поймаю вам их. Вот они. 4 и 5 чуть отдельно. О, верхних увидели. 40 минут в полете увидел их верхних. Верхних увидели, да? Да не, они сейчас подойдут чуть ниже этих. Вот, вот. Фонарь и Ага. раз, два, три. Над тумбой бери чуть выше. А, все, Над вижу, деревом. вижу. Да, увидел. Там их может быть. Так оно и, по идее, должно было быть. Не меньше. Вон они идут. Ага. Я одного так как видел, так и вижу. Вон, раз, два, за зеленым. Над Колей, над блондином. Вон они сейчас точно над блондином. А эти где? А эти здесь, ага. Четверка и одно, 5. 50 минут голуби в полете. Тут пятерка была, тройка подошла, 8 штук. Дождя нет. Южный ветер. Одна на 4 там вот это по этому, по сумачу, понял? Давай. Нет, черная. Черная, 1 на 4. По сумачу, по этому, по лося, по лося. Желтенькие тоже на крышу не залетают. Тоже не хотят. Кушать уже хотят, желтенькие. Не, больные. Тоже подлетели, оттолкнулись от ногами от этого от дома и возвращаются. Ну да, не целый день тут у него. Хорошо, отпускает ветерок. Хорошая тренировка по ветру. Около часа. Да, вот 50 минут. Несколько штучек. Посмотрим, кто. Может, увижу я, достаюсь, мне надо забирать. Сейчас. Вот так, как бы высота небольшая, ветер южный. На 4, Андрюха. Это 1 на 4. Ну, на одного 4. Темный ПС? Да.
Это наборнячка летчица, наборнячка летчица. Это черная 1/4. Да, черная 1/4. Я ее знаю, ага. Наборнячка села. Это по... Пояса летает. Что-то может где-то в толпе. Не, это села пояса. Пояса села, ничего. Да? Поясно? Понял. Пояса. Все. Я сам думал, что И по полету Да, да, да. похожа. Она знаешь на кого? вот она вышла. Все, это пояса. Она знаешь на кого похожа? Ага. Я даже не думал. Самое И я она не похожа думал. На две сбоку. 407. Это она так ничего, нормально. Вот такая по видео. Ну, получается полчаса полетала. Да? Сплошно... По гарантии, да. Это конопатый этого. Это конопатый. Тоже нормально отлетал. Полосата конопатый. Чужой. Сау. Чужой это. Понял? Чужой полосата конопатый. Чей он? Да ну я ж тебе говорю, я же его откину с... Ага. Понял, да. Так его убирал. Да. Часик полетал чужачок. Солдатка осталась там. Вот это вот солдатка, понял? Вот крылья такие у нее не. Она тоже вчера, кстати, не пошла задних. А, Она так, ага. не знаю по счету какая Вчера села. подожди, Сплошной то какой-то швыряли, там они мой, все ага. стоят. Эти чуть больше часа полетают. Ну, сейчас будем уже кормить. А что там вверху такое простое? Что-то там. Вверху выше всех Это ж Гарбар. ряд. Гарбар. Витя Гарбар, да. О, Гарбар лидирует. Вот он, ох, как он молодец быстро. Жалко, что те подохли, да? Да, Тоже, может, отмечали это. да. Витя Гарбар утрябый. Последний садится. Гитя Варбар. Так, будем кормить. Все, начинаем кормить. Угу. Одна сбоку? Не, что она? Да, белохвост. А, это. Такая летает. Сяточкой. А, не. Это все. Не, это она с пестринами, дрябчастая. Или... Крылья пестрины. Все, это я знаю, дрябчастая. Это не с сяточкой. Я ее знаю, ага. Угу. Да. Все, кормим. Еще пара летает, но уже кормим. Часик полетали в среднем голоде.